Улыбнуться солнечному дню призывают в городском парке культуры и отдыха. Там в течение нескольких дней проходит всероссийская благотворительная акция. Все желающие могут помочь детям из социально незащищенных слоев населения. Главный подарок ребятам ⁇ билеты на аттракционы. Так, песнями и призывами к солнцу дети Молотовска разгоняют тучи в пасмурную погоду. Все для того, чтобы вместе с желтым светилом встретить всероссийскую благотворительную акцию «Улыбнемся солнечному дню». Она направлена на помощь детям из социально незащищенных слоев населения. Помощь детям, как бы, наше государство, я так понимаю, заботиться о них не хочет. Поэтому собираем со всего мира по ниточке, так сказать. Детям надо дарить счастье, радость, чтобы было. Пожертвовать для детей каждый желающий смог билетом на аттракционы. Для многих это своеобразный подвиг. Девятилетняя Алина посещает парк каждые выходные, но катается на каруселях редко, в основном гуляет. Девочка без колебаний дала свой билет, чтобы помочь другим детям. Потому что я хочу отдать билет ну, и положить копилку тем детям, которым нет возможности купить билеты и покататься в парке. Ну, это веселье, радость, очень много позитива, энергии. Билеты разным номиналом собрали в так называемые солнечные копилки. Они расставлены по всем объектам парка культуры и отдыха. Всего около шести штук. Отметим, по условиям акции все собранные билеты удваиваются. К примеру, в прошлом году таких было 1918 штук. Все парк передал в управление социальной защиты Северодвинска без позитивного настроя в жизни невозможно ничего добиться. Вот видите, даже на позитив к нам летит замечательный голубь. Поэтому сегодня все парки России улыбаются тому, что люди занимаются благотворительностью. Уже не в первый год акцию поддерживает и русское радио Северодвинский. Информацию о солнечной благотворительности горожане узнавали на радиоволнах. Кроме того, ведущие сами поучаствовали в акции. Счастливых детей, счастливых глаз стало как минимум в два раза больше. А это очень ценно и очень важно. И на самом деле, я думаю, что, наверное, нет ничего важнее, чем счастливые дети. На сегодняшний день в Северодвинском парке собрано 442 билета. Акция продлится до завтрашнего дня. Так что время помочь детям еще есть. Дмитрий Фимов, Владимир Богомолов, Вестник Северодвинска.